Привет, ребята! Я кукарача, я веселый бегемот. Та-та-та. Ну что, поджидаю я Виктора, маэстро нашего композитора. Надо было подготовиться, я забыл. Сейчас подготовимся. Оп. Виктор, салют! Салют! Как настроение? Летний салют. Настроение отличное, погода хорошая. Ну, короче говоря, ты написал какую-то песню, да, про лето, да, вот? Именно вот новейшая песенка, да, я так понял? Вчера только сделал. Обалдеть. И когда ты писал эту песню, ты видел Дмитрова, да, в принципе-то? Я видел вселенную от восторга. А, вот так вот. Так, понял. Потому как рок-н-ролл это такая... тема, которая уже существует лет, наверное, 65-70. А, она в стиле рок-н-ролл, да, песня? Рок-н-ролл жив, да. А, рок-н-ролл жив, пацаны! Я кукарача! Чё-то там никакая кукарача. Не, на самом деле, рок-н-ролл тоже мое любимое направление. Я в этом, когда в школе учился, в выпускном классе, в 10-м, это вообще я просто под рок-н-ролл танцевал там до упада. Так, ну и что мы с тобой сейчас, на канал двинем? Я не знаю, что ты хочешь, какая идея у тебя? Такая идея, а ты немножко начинаешь петь, вот это прям, ну понятно. О, лето! А потом уже идет моя нарезка красивая, корабли, вот сегодня голубей снял уже. И так, все, ну, то есть вот так... надо было приготовить с собой музыку взять. Ну ты... Ты без музыки. В телефоне, да? В телефоне, конечно, есть у меня. Ну и достаточно будет, что ты, нормально. И все, а там... Дай там... тебе кисель. Кисель, да? Угу. Ребята, розовенький. Утренний кисель от Виктора Ортмана. А, кстати, новый клип смотрел я Ирины. Ирины Ортман. А, заморочки, да? Это новый клип ее? Нет, старый. Слушай, а я что-то посмотрел, ну, я просто... 7 его. В каком году? Лет 7 уже? Да. Да, я посмотрел вчера, думаю, ничего себе, шикарно. Ну, шикарно клуб. Вообще, да. Ладно, друзья, сейчас мы идем на канал имени Москвы, встречать пароходы и снимем для вас абсолютно позитивный, легкий, экстравагантный, абсолютно такой непринужденный, веселый клип. Снимайте. Не знаю, я слов не знаю. Краски. Вот. Краски разбегаются. Ребята, готовимся к съемке очень красивого клипа, посвященному лету и рок-н-роллу. О, правильно. Чаще на столе. Песня в ти-мажоре, лето, это море, мяча на просторе. Каждый час ты на скале, лето в ти-мажоре, хорошо тебе и мне. Летом хорошо тебе и мне. Это 70-й, да? Да. Вот стоп, вот это место. Вот хорошо, я на камеру несколько раз не раскрыл. Да. И, ну, это припев, да, как бы припевчик такой, долбани. Вот проигрыш здесь. Ша-ла-ла-ла. Вставляй, знаешь что? Ша-ла-ла-ла. Да. Это вырезать. Ша-ла-ла-ла-ла. Краски. Все, кончилось.